Белый городок Кимрского муниципального округа Тверской области. Улица Лесная, дом 6. Два года назад был проведен ремонт фасада. Через 3 месяца всего лишь после ремонта состояние фасада стало гораздо более худшим, чем оно было до ремонта. Отмостка уже даже тоже разбивается. Она треснула. Треснул и угол дома. Обращались в управляющую компанию ВЖКУ. Нам прислали мастеров, которые начали просто заляпывать дырки. И сразу сказали, что этот цемент плохой, быстро вылетит. Мы обратились вновь к директору ВЖКУ, и она заявила: ну, будем каждый год вам заляпывать. Это вместо нормального ремонта. Но однако даже и заляпывание не производится. Дом разрушается все больше и больше. Требуем принять меры.